Вообще. Ну вообще. Я даже салат принес, а тарелку не принес. Так салат даже твой не видно вообще. Поглубже чашку не мог положить? Я молодец. Очень Кто молодец? молодец. Я молодец. Вот. Хотя бы вот так. У нас сегодня накрыватель на стол Алексей. Поэтому видите, как красиво все сервировано. Получите, распишитесь. Спасибо. Что это в чашке у меня? Так. Еда. А можно я сообщение одно прослушаю от подружки? Это есть же нажать, если на него, это WhatsApp. Если нажмешь, то он тебе напишет его сообщение это на экране. Последнее обновление этого. А, да? Да. Так это говорят. Ща. Куда надо нажать? Ща. А, чтоб... Ой, ладно. Ладно, давай потом почитаю, послушаю. Давай, потом. Всем привет. Привет. Где моя подставка под телефон? Как-то вот приходит и без подставки. Как-то так не готовая пришла. Это ты ее всегда забираешь же у меня. Я вырываю из Ой, рук буквально. А чё Чимчи не достал? Я спросил, ты промолчала. А я убрала. Здесь? Где-то я ее видел, ну, наверное, в том холодильнике. Ну тогда неси. Where are you from написали. Hello, where are you from? Hello, we're from California. And you? Так, сейчас я себя найду. Прямой эфир Ольги Ким. Вот, смотрите, красненькая лайв. Это значит, прямо сейчас этот прямой эфир проходит. 14 человек нас смотрит. В ютубчике. В ютубчике, да. Фолд стоит и без подставки нормально. Не, а мне, чтобы комментарии читать, мне вот такая подставка нужна. Чик. Вот, да, и за ту подставку, что вы подумали, она отвалилась. У него родная была же это. Раньше, помнишь, такая подставочка была? Замечательно. А где мне комментарии читать? На экране. А, никто не пишет просто? Пока, наверное, да. Ладно, окей. Нам написали «Доброе утро». Здравствуйте, здравствуйте. О, написали, что Калифорния ту, на твой вопрос. Калифорния, классно. А из какого города? Ну, по-английски написали Мелика. Алексей Александрович написал «Доброе утро». Здравствуйте, Алексей Александрович. По-моему, с Нижнего Новгорода. А что это в миске, которая ближе к камере? То это чимчи. Чимчи. Класс, пончики, пирожки с яйцом и зеленым луком. Кто-то скажет, уже видел и будет прав. Это они. Оля столько приготовила, мы сразу съесть не смогли, а сегодня обнаружили, что у нас они ждут. Включи со своего, что-то у меня странно как-то. Оно как-то... Как-то странно. Пол какой-то тут есть. А ты, может быть, сделала не онлайн? Могла ты так сделать, не онлайн? Как это не онлайн? Ну, в смысле, не private с изображением. Нет. Ты не видишь? Вот вижу, да. Вот, видишь, здесь есть комментарии, а здесь что-то нету. Те какой-то бракованный. Так, класс, пончики, а больше просто никто не писал. Вчерашний день поискали, нашли. Было клево. Черт побери. Тыкаю в контейнер вилкой. Все знают, что так делать нельзя. В контейнере будет дырка. Леопольд спрашивает про Кя. Андис написал: ну вкусно, еще как вкусно. Ё-моё. Очень вкусно. Алексей Александрович написал: откуда вы знаете, что я с Нижнего Новгорода? Я заходил уже, да, а мы запомнили, что вы заходили. Как вас зовут, из какого вы города? У него память, знаете, какая феноменальная? Английский только выучить не может, притворяется. Как в анекдоте про бабушку, когда... На ночь опасно смотреть. Приятного аппетита. Спасибо. Спасибо. Привет, привет. Которая
в троллейбусе едет, и как давай читать это самое, Евгений Онегин. Всего прочитала, ей все хлопают, такая молодец. Всего Евгения Онегина помните. Он говорит, это говорит, я помню, говорит. А на кой черт я в этот троллейбус сел, я не помню. Как-то так. Подскажите, вы в IT работаете или кем работаете? Тяжело быть не носителем языка? Не, нормально. Не. Работает не в IT. Так, показать вам начиночку. Это зеленый лук, яйца и чуть-чуть риса я добавляю. Скаля написала, приятного аппетита. Спасибо большое. Скаля тоже заходила. Но вот уже не помню. Скаля, помнишь откуда? С какого города? Алексей Александрович тоже написал приятного аппетита. И Скаля Спасибо спрашивает, где можно посмотреть рецепт кимчи. На YouTube заходите, пишите кимчи Ольга Ким. Есть кимчи, а есть чимчи. Вот, хотите чимчи, пишите чимчи. Хотите кимчи, Вот это кимчи. пишите кимчи. Вот это чимчи, это то, что этнические корейцы едят с молоком матери. А кимчи это южнокорейский вариант. У меня на Как-то- канале есть и такой вариант. Как-то прозвучало с молоком матери. То есть мама одной рукой дает молоко, а другой... Нет, мама ест и кормит ребенка вот этим вот чимчи. Короче, это блюдо, которое присутствует почти каждый день. Ирина Наумова, ребята, привет из Краснознаменска, очень приятно на вас смотреть, так держать. Ирина, Привет, привет, привет. Краснознаменск, земляки. Скаля написала Спасибо большое. также, что у нас Невиномысска. Привет вам. Запомнила? Молодец. Откуда? Невиномысск. Это где? Это где-то юг России. Как у вас с погодой сейчас? У нас дожди пошли, написал Алексей Александрович. Ой, мы можем погрустить вместе с вами, но у нас замечательная погода, солнечно, жарко. Калифорния все-таки. Вот. Если помните, то мы тут паримся. Сегодня не было прям такой жары, прям изнуряющей. Было просто тепло, комфортно. Я сегодня одел куртку, пошел машину переставить. И иду, думаю, на кой черт одел? И так тепло, хорошо. Ну, ладно, пойду прогуляюсь. Я сегодня кофту взяла, когда поехала к косметологу. Заходила к ней, было еще светло и солнце светило. Заходила в кофте, сняла там кофту, а выходила и понимаю, что ну не холодно. Уже было так, слегка темнело. Еще не темно было, но уже темнело. И не холодно, на удивление. Так что все, жара пришла. Балкон закрыт у нас, да? Мгм. Диана Чеснок спрашивает, маринованный. сколько у нас времени. У нас сейчас 8 часов 49 минут вечера. И мы сели обедать. Такие занятые, представляете? Только обедать сели. Мгм. Скаля уточнила, Невиномысск находится в Ставропольском крае. Мгм. У нас друзья из Ставропольского края. Мы сейчас в Из Америке. самого Ставрополя. Мгм. А, да? И главное, здесь столько много их, как сказать, ну тоже со Ставрополя. Еще, наверное, семей 5. 2-3 сходу вспомню семьи еще. Я нет. А, его подопечные? Да. Да, знаю. Вот этот салат очень острый получился. Кушай. Спасибо. Сейчас посмотрю, как ты перенесешь это. Не, нормально. Ну, Так, ютубовцы. Вот здесь вот с правой стороны есть такое сердечко. На него можно многократно нажимать. Много-много-много-много вот можно так просто раз. в экран жамкать. Нет, нельзя. А, вот что не работает. Лайки ставят, прикинь. М. Это что, много лайков ставят? Я нажимал, мне эти сердечки ставило. А здесь вообще ничего не происходит.
Вот. 29 человек при 1 150 000 подписчиков. Как такое возможно? И 37 только что было. При 2500 На ТикТоке. подписчиков. Ну как такое? Так что тапаем сердечки. Что-то нас YouTube не показывает. Может, мы в каком теневом бане. Ой. Не знаю. По-моему, это все из области фантазии. Да? Да. Просто есть отдельно... Ну, потянулись, видите? Потапали немножко сердечков. Уже 41. Алексей И 3 Александрович лайкосика. написал, я теперь тоже кушать хочу, написал он. И сказал, как канал называется, я сейчас зайду. Вкусные рецепты Ольги Ким. Да. Если что, вот в ТикТоке есть в В био, биосе. тоже ссылка на сайт. А, в био, да. Био. Не на сайт, а на YouTube канал. А то в био сейчас человек компьютер свой хакнет, как зайдет на вкусный рецепт Ольги Ким. Самые перчики остались. Клево. Класс. Мгм. А я такой не хочу. Все, я не хочу перчики, я не буду их. Пусть остаются. Мгм. Хозяйка барня. Что-то порекламировала. Здесь народ куда-то пропал. Они на YouTube перешли, наверное. Да. Понятно. А здесь опять 24 стало. А нет, 49. Странно. 49 человек, 5 лайкосиков. Так, ну-ка быстренько лайкосики поставьте. Невозможно так. А, вот теперь я здесь. Привет, привет. Привет Да. вам. У нас 2 эфира, и еще видео снимаем. Представляете, прям. Мне кажется, что за весь наш блогерский период мы столько блогерами не были Одновременно. одновременно. Давай, может, на Твиче еще Ага. начнем. Ну, как же я люблю маринованный чеснок просто. Осталось, думала еще брать, не брать. Конечно, брать. Надо был большой брать кулек. А большого не было, а там были чищенные и нечищенные. Там был нечищенный. Это вообще нереально вкусно. М. Но он приготовлен, наверное, как твоя мама готовит. Салимат, приятного аппетита. Спасибо Спасибо. большое. Так, Алексей пишет, придется второй телефон покупать, чтобы на 2 эфирах быть одновременно. Хорошо, мы пока в Twitch туда не идем, а то Да. мало ли. Станете блогером, будет 1, 2, 3, 4, 5, 6. Там еще есть у тебя телефоны? Моих еще 2 нету. 7, 8. У Короче, Миши еще телефон один. твой, да? Да. Вот. Будет 9 на 2. Так, я вроде хотела на диету сесть. Съела 1 пирожок и чувствую, что не наелась. Ну. Вкус второй. Не, Третий. я тут где-то видела что-то повкуснее. Там, наверное, есть еще. Ты оставь только эту Мишу, меньше всего досталось. Немножечко оставь. Так Олег вообще, наверное, не пробовал. Олег пробовал. Пробовал? Да. Ладно. О, здесь написали, как мариновать чеснок. А мы не делали на канале, да? Вот зря, вот это зря. Слушайте, я спрошу у мамы. Надо на канале сделать, потому что, честно, примерно технологию знаю, а как вот прям точно не могу сказать. Поэтому я спрошу, пожалуй, у мамы, потому что мне самой надо, понимаете? Вот это очень вкусно, но, как делает моя мама, больше соленый он, чем сладкий. А вот этот больше сладкий. Мне мамин больше нравится. Здесь хотя бы все сообщения проходят в отличие от ТТ. О, видишь, еще один глюк ТТ. У нас зрители с Ютуба пишут, что в ТикТоке не видят вообще ни одного нашего видео, ни одного эфира. Вот подписались, пишут, даже переписываемся с ними, но ни одного видео нету. Ну как нету, если Алексей там выкладывает и даже сам
хлеб пек. Да, Вот. Еще не допек в ТикТоке, но в реальности уже допек, и мы его почти съели. да, мы его съели. Chinese, no. That food looks delicious. Thank you so much. I'm hungry now. I gotta get me a Russian wife to cook for like that. Пишет нам Михаил. Имя его написано на кириллице. Это может быть наш Михаил сидит в соседней комнате. Может, кстати. Но он на ютубчик он не ходит, обычно он на тикток ходит. Вот, не Chinese. I'm Korean, my husband is Russian. Он еще это тебе тоже вопрос его по поводу. Chinese, вопросительный знак. Понятно. Новая идея для видео. Да, у нас зрители так просят новые рецепты. Наверное, надо вот чеснок маринованный, да, сделать? По 2 рецептам. Я прошу своей мамы. Давай. Ты прошу своей. Давай. Ну, моя мама делает на корейский манер с соевым соусом. И вот это больше похоже на чеснок моей мамы, потому что этот рассол такой, да, видно, что соевый соус добавлен. Вот у моей мамы точно такой же цвет. А Алексея мама чисто на соли делает. И тоже получается очень вкусно. По вкусу я не отличаю мамин от Алексея мамы чеснок. Ну, твоя мама быстрее делает. Да? Твой рецепт быстрее, да. Пирожки с салатиком надо есть. Спросили у нас. Обязательно. Ага. Никак. А сколько у вас время? У нас сейчас 8:58 вечера. А сколько у вас? Давайте спросим. Здесь Angel написал Angel Vibes. Angel Vibes. Greeting from California, Los-Angeles. Калифорния, Лос-Анджелес. Привет, Hello. Калифорния, Сакраменто. Здравствуйте, приятного аппетита, нам написал Максим. Спасибо большое. Спасибо. Здравствуйте. Алекс Ко. Снова едим? Да. Видите, когда на завтрак и на обед выходишь в эфир и кушаешь и общаешься вместе с вами, людям кажется, что мы просто рты не закрываем в течение дня вообще. На самом деле, вот время 9, и это у нас второй прием пищи только. Вот, что бы еще съесть, я вот думаю. Или уже хары. На диете. Что такого съесть, чтобы похудеть? Да. Здесь мне ответили, у меня 6:58 утра. 6:58 другой человек ответил. Это где-то Алена Москва. 5:58 написала. 5:58 это где-то Украина? Нет. Украина как Москва, да? Нет, да, это где-то, может быть, европейские страны. 6:58 написали другие. Москва. Опять 6:58, 6:58. Москва или Украина? Спросили, что за пирожки это? Уж очень пирожки. С яйцом, с яйцами и зеленым луком. Мгм. М. Очень вкусно. Мне тут тоже время пишут. Первый раз вообще слышу про маринованный чеснок. О, вообще. Вы столько потеряли. Да, очень просто. много потеряли. Просто вообще. Я в своем детстве, вообще, рецепт моей мамы, которую делает, ее отца. Он сам готовил, сам любил, мой дедушка. Остальные так чуть-чуть кушали, не кушали когда. А он прям ходил, покупал самый здоровый чеснок, сам это все, там что надо, все это растворы месил, сам ставил, сам занимался, потом все заливал, убирал. Прям у него это было отдельное действие. Он сам только один этим занимался. Никого не подпускал к этому. Алексей написал, у меня 6:59 утра. Классно. В Казахстане 8:59. Ким Чин пишет, приятного аппетита, хорошие люди. Спасибо большое. Если, Хороший человек. Да, вы с нами едите, вам тоже приятного Да. аппетита. А еще маринованные яйца обожаю. Вот маринованные яйца Вот я мы, не ела. Мы не ели маринованные Хотя яйца. видела, что тоже в соевом соусе они так цвет меняют, видела, но не ела. Ну, честно говоря, да, за яйца страшно, а вот чеснок очень вкусно. Да. Привет, семья. У нас 13, Якутск. Мария Алексеева. Мария, привет. Якутск, привет. Привет.
А вы, когда плотно кушаете, алкоголь не принимаете? Мы очень редко принимаем алкоголь. Вот. Нас подписчица пригласила на шашлыки с банькой. В субботу поедем. И вот я думаю, что там мы немножко алкоголя примем. После баньки. До баньки не будем. Ты пойдешь в этот раз в баню? Не знаю. Они потом ледяную ванну делают. Наверное, в этот раз лед закинут, потому что уже не так холодно на улице. Вот. Они делают ледяную ванну, и после бани прям туда окунаешься. Это такой кайф. Такие вообще покалывания по всему телу. Офигенские. Вот. И я все думаю. Как-то тоже на эфире она нас несколько дней тому назад уже пригласила, и на эфире я тоже спрашивала, как вы думаете, что порекомендуете приготовить, чтобы их удивить. Я их уже угощала мантами, пигоди по-корейски и эчпочмак, татарские пироги. Нам на прошлом эфире предложили снежного краба купить. Но снежным крабом их не удивишь, потому что они любители морепродуктов, и морепродукты сами постоянно себе покупают. Вот, шашлыками их тоже не удивишь. Поэтому что-то надо такое эдакое, узбекское или корейское. Я, кстати, купила большой пакет шпината. Буду делать шпинат по-корейски вот, к субботе. И чимчи. Она обожает чимчи. Я ее угощала. Один раз угощала, один раз она у меня покупала. Из пекинской капусты. А в этот раз у меня из белокочанной. Вот. Когда мы едем в гости, я их угощаю. А когда я выставляю в сторис, что есть чимчи, пожалуйста, кто хочет заказать, заказывайте, она в первых рядах мне. Я говорю, тебе, я говорю, бесплатно угощу. Нет, говорит, тогда мне ничего не надо, говорит. Я либо плачу, либо, говорит, не беру. Вот, поэтому она моя, в том числе и заказчица. Да. Вот. Угощать, говорит, нас будешь на кемпингах, пикниках и на банях. Я говорю, хорошо. Вот, что еще? Чимчи возьмем, шпинат по-корейски и что-нибудь горячее надо. Я не знаю, если ничего не придумаю, наверное, я приготовлю пигоди. Нет, спасибо. Откуда вы привет написали? Привет вам. Большой. Привет. Мы из Калифорнии. Да. Джулия пишет, покупали ли вы золотые украшения в Штатах и где, если да? Нет, я все привезла из Ташкента и из Москвы. Ничего здесь из золота не покупали. Здесь перекличка идет. Психолог написала, что с Украины, Алена с Германии. Украина, Германия. Краснодарский край. Краснодарский край, привет. В Украине 6,59 еще один. Классно. Зритель Валя. Дедунчик 5,59. Это у нас в Германии написано. О. Класс. Еще зритель Германии. Наверное, 3 или 4 подряд прям. О, Исраилов написал 15:01. Ого. Это тоже рядом где-то с Якутском. Якутия, да, час писали, а тут 15. Так, мне здесь пишут, скоро Пасха, вы куличи печете. Я куличи не хотела печь, и вообще, как приехала в Америку, не пекла куличи. Но на канале для вас у меня есть рецепты, несколько рецептов куличей у меня есть. Крафин есть, кулич есть. Как от Палыча, вот этот мне прям нравится. Он и не совсем кекс, и не совсем как сладкий хлеб. Вот я не люблю куличи, которые как сладкий хлеб. Вот. А тот такой пропитанный, классный, мне нравится. Но такие куличи я печь не буду, не надейтесь. Но, возможно, я испеку, знаете, тесто, как на шарлотку, взобью миксером и большим количеством изюма засыплю. И вот такое, может быть, пирог испеку. У меня нету этих формочек для куличей, поэтому я просто в форму закину обычную для пирогов. И, возможно, испеку. Вот Оксана написала, что она из Германии. Время написала 6:01 и предложила беш приготовить. Беш идея хорошая, но Очень хорошая. чтобы приготовить классный беш, нужна колбаса козы. А козы днем с огнем в Америке не сыщешь. Вообще здесь конина не продается, запрещено Да. кушать. Как здесь казахи справляются, не знаю. Но Да, они находят. потихоньку возят из Казахстана Находят. себе. Не, я думаю, что где-то здесь кто-то Да? потихонечку уводит, как-то там все делают. Здесь же Бесстрашно. коней очень много, ну, держат люди. В частный секторе просто едешь, конь один, второй, третий. Кто они, откуда? Это кто? Мы или подписчики?
Ахмат Не поняла написал: вопрос про кого. Кто. Ассалям алейкум, привет, вам очень хорошая семья. Алейкум ассалам, земляки, спасибо большое. Вот. В Германии, говорю, очень много. Еще один зритель пишет: доброе утро, время 6:05, Германия. Ахмат из Самарканда, сейчас в Филадельфии. Ух ты, прикольно. Самарканд. Спасибо за крутые мукбанги с Олегом. Его очень интересно слушать. Спасибо вам за отзыв. Ханум, Татоля Боба Ким написала. Спасибо за совет. Надо подумать, это хорошая идея, Ханум. Если ваши знакомые уже давно живут в США, то едой их уже никакой не удивит. Вы знаете, я удивила. Я растила маш на Новый год. Делала ногтыча по-корейски, если знаете, это зеленые бобовые такие мелкие маш, проращиваешь, получаются такие с такими хвостиками проросшие ростки маша. Вот, и эти ростки я заправляла по-корейски, им очень понравилось, они чуть тарелку не покусали. Вот, чимчи им всегда очень заходит, всегда вообще, какой бы остроты я ни сделала чимчи, всегда заходит. Ну и все остальное, чем я их угощала, они были от всего в восторге. Понимаете, Вот. то, что здесь есть, это правда, здесь очень много продается. Но то, что мы пробовали, зачастую вызывает удивление. Вообще-то, почему, например, морковку по-корейски как будто вареная какая-то продается? Ой, да, друзья мои. Кто нас на ютубе давно смотрит, и тот знает, что у нас была морковка по-корейски, а сейчас вы ее, скорее всего, не находите, потому что я монополизировала, у меня воруют рестораны рецепты, я 100% знаю, что это мои рецепты, потому что, ну, кукси, например, корейское национальное блюдо, каждая хозяйка готовит абсолютно по-разному. А в одном ресторане здесь в Сакраменто появился кукси точь-в-точь мой рецепт. Так вот, чтобы меня не своровали морковку, потому что я монополизировала эту нишу, я этот рецепт закрыла. Потому что когда я пробовала здесь приготовленную каким-то кейтерингом морковку по-корейски... Несколько раз пробовали, несколькими кейтерингами. Во-первых, там мало уксуса, мало остроты. Ну ладно, остроты, может, кто-то не любит, окей. Мало уксуса, мало сахара, нету вот этого баланса кисло-сладкого вкуса. И морковка почему-то вареная. Они почему-то считают, что ее, наверное, надо бланшировать, прежде чем заправлять. Но это катастрофическая ошибка, поэтому моя-то морковка лучшая в Сакраменто как минимум. И я уже получала и накопила целый чемодан отзывов о моей морковке, поэтому рецепт я прикрыла. Вот. А здесь спросили, рецепт пирожков у вас будет на аккаунте? На ютубе есть уже рецепт этих пирожков, только с другой начинкой. Да. Здесь начинка другая, но тесто есть. Если напишите в ютубе пирожки Ольга Ким, да, они выходят первой строкой, это жареные в масле. Я еще готовила печеные в духовке, а это жареные в масле пирожки. И начинка там другая, но тоже очень вкусная, я ее тоже обожаю. А здесь яйца с зеленым луком. Здесь написали, дети есть у вас, спросили, во-первых, у нас. Да. Потом написали, да понятно, лучше нет, закрывай вместе с пирогами. Ну, пироги, в принципе, как хочешь. Не, я только на морковку претендую, поэтому морковку вкусную в Сакраменто можно заказать только у меня. И это знают многие. Кстати. Что, пойдет в магазин? Нет. Нет? Окей. У меня идея возникла, но зрителям пока не буду рассказывать. Так, вы как будто постройнели очень, или кажется, почему это кажется? Нет, очень даже постройнела. Ну, во всяком случае, на весах, да, цифра уменьшилась. Тростиночка. Козы есть только из говядины и только пока в Нью-Йорке. Нет, в Сакраменто я тоже видела козы, и в комментариях под постом задавали вопрос, из чего из говядины. Козы из говядины — это не козы. Это просто говяжья колбаска. Ахмат из Самарканда написал, если в Сакраменто буду, заеду за салатом, очень люблю корейские салаты. Класс, заезжайте обязательно. Кстати, Татоля Боба Ким нам писала рекомендацию ханум приготовить. У меня есть постоянный клиент из Сан-Франциско, и когда он приезжает в Сакраменто по делам, всегда заказывает у меня ханум.
Я его делаю через тесто-раскаточную машинку, катаю тесто так, что оно просвечивает аж. И он просто в восторге, вот говорит, нигде, говорит, он уже давно, около 20 лет в Америке, нигде я, говорит, вот такой, как в Ташкенте на базаре Ханум, говорит, не пробовал, поэтому всегда. Его не интересует ни корейское, иногда он заказывает салаты, но стабильно всегда Ханум. Вот. О, мои любимые Так что малоежки. ждем вас. Батухан пишет нам, спасибо большое. В Сакраменто нет хангукской кухни и кулинарии. Хангукской кухни... Какие-то есть корейские рестораны? Слушайте, ну какие-то есть, но это... Это барбекю, там, что там, кимчи дают, а так, что там еще из корейского там? Подожди, дай подумать. Бульгоги. Ну дай подумать. Вот так, чтобы покушать где-то туэндян, тиге, нету. Есть реально, есть барбекю, где они тоненькими слайсами нарезают мясо, и ты на плиточке сам жаришь. Кимчи можно покушать, вкусные можно кимчи покушать. Но вот эти вот супы корейские, сями, бибимпап, нет, такого нету, короче. Я не видела. Может и есть, может мы не ходили просто. Может, не ходили. Но я не встречал, я вот тоже работал в доставке, я не встречал таких ресторанов. Если даже корейская называется, приезжаешь, я тебе один ресторан найду, я тебе покажу туда, напомню. Я помню, был еще ресторан, туда очередь была в корейский ресторан, прям люди на улице стояли. Я еще подъехал заказ забирать, они там между собой по-русски стоят, разговаривают туда-сюда, и зал полный вообще. Так, приятного аппетита, спасибо большое. А где мальчики Олег с Мишаней? Олег с Мишаней в комнате у себя. Про мальчиков мы ответили, у нас мальчик и мальчик, да. Да. И нам еще написали, хорошо, большое спасибо за ответ. Спасибо за вопросы. Раз ваши салаты корисарамские пользуются спросом в магазах, где есть кулинарный отдел, надо самим поставить пока ведрами, потом уже в упаковке раз первые. Ну, здесь хотят очень дешево их поставить. А работать ради работать как-то неправильно. Чё-то слабо у вас с хангукскими рестиками. Ну да, как есть. Ну да. Тут больше мексиканских ресторанов. Говорят, что во Флориде там вообще там мексиканские и венесуэльские, что ли, какие-то. Не знаю. Кто-то зрителей нам писал по этому поводу. Алексей, вы с Олегом покопались в машине? Нет, нам запчасти не приехали. Какая-то коробка пришла. А, вот, одна запчасть пришла. Ну, мы теперь вторую будем ждать, а она придет в понедельник только. Завтра я Олегу попросил уехать на моей машине на работу. Тебе не нужна машина завтра? Вот он уедет на моей, я попробую эту шланг воткнуть, а вторую запчасть до понедельника ждем. Так он и сегодня мог уехать, я же специально записалась к косметологу. Ну, так ты что... уехала чуть-чуть раньше, чем Ну он ладно, приехал. все. Окей. Вы работаете там? Спрашивает у нас зритель здесь. Нет, только кушаем. Да, я регрессолог, гипнолог. Да, она регрессолог, гипнолог. Кому нужно, обращайтесь. Очень много вопросов можно с помощью Ольги порешать в своей жизни. Да. А я онлайн тоже, я работаю. Так, нам писали: доброе утро, Оля, я морковку по твоему рецепту уже несколько лет делаю для своей семьи. Спасибо. Класс. Вы молодцы, что успели рецепт куда-нибудь переписать, записать. Сейчас его нет на ютубчике у нас. Моя мама тоже, она всегда, если рецепт ей понравился, она себе записывает. У нее такой блокнот есть, весь потертый такой уже, прям повидавший такой, прям за это самое. Уже там кое-где там подгоревший с одного края. Ну, такой уже очень давно у нее, уже такой с листочками вложенными дополнительным, где-то записала и туда добавила. И она тоже себе записывала рецепты, те, которые понравились у тебя. И потом готовит сама. Вот. Потом, помнишь, мы к знакомым ходили, они тоже, они записали твой рецепт морковки. И теперь, когда готовят, Саша, она пишет, говорит, морковку готовлю, как Оля научила. Да. Вот. Кто успел, тот взял Съел. рецепт. Ириша написала красивые пирожки. Спасибо большое. Спасибо большое. Еще и вкусные. Да. Будешь еще? Нет, Не спасибо. остыли, то можно подогреть. Так, в Йорке я знал, кто эту морковча начинал как предпринимательство.
Да. Нам тоже рассказывал знакомый, что Эльза, Не помню. какая-то женщина-кореянка, да, там развила этот бизнес в Нью-Йорке. Вот. И он говорит, я, говорит, тебе желаю, чтобы под твоей дверью каждый вечер скапливалось большое количество мусора, говорит, очистков от моркови. Я говорю, спасибо большое, мне такое желать не надо. Чтобы ты, говорит, готовила, и у тебя много было этих очистков, и что, много продавала, много Да. зарабатывала, да. Какая у вас машина, если не секрет? Не секрет, у нас 2 машины. Да, Эльза, да, вот мне про нее рассказывали. Машины у нас 2, Honda Civic и Toyota Prius. Ага. Еще написано, поделитесь, пожалуйста, рецептом в личке. Здесь написал зритель по имени Нэнси. В личку поделюсь. Но она, кстати, просит не тебя, она просит того подписчика, юзер написано, который написал, что у нее есть рецепт твой. Но Оля напишет. Ну, вы напишите, напомните, а то да, я напомните, забуду. и Оля тогда Да. напишет. Да, потому что здесь в ТикТоке обычно куча всяких сообщений приходит, найти сложно, а когда оно будет как-то светиться, там, если вы еще там, пару сообщений там какой-нибудь пришлете подряд, то оно там цифру будет показывать, и посмотрим и ответим. Так, Так. у меня все. А здесь еще написано Анна Ким, или Ким, написала, я грибы по-корейски готовлю, вероятно, спасибо большое. Вот. Грибы Пользуйтесь по-корейски на тоже здоровье. вкусно. Лена написала, Оля, добрый день, теперь и я хочу этот рецепт, пожалуйста, и мне. Пишите, скину. Напишите, да, Оля тогда сядет Да. и напишет. Я надеюсь, вы не работаете в ресторанах в Сакраменто. Вот этот классический вопрос от Феррат. На футболке написано Пума или Рита. Я предложил Оле купить майку с Олей, но пока не купили. Купим, придем. Надо 2 майки купить. На одной будет Оля, а на другой регрессолог. Чтобы все спрашивали, а что такое регрессолог? Закажем, сделаем. Окей. Я вчера спать ложился, вы стримили и кушали. Сейчас проснулся, а вы до сих пор стримите и кушаете. Вы очень долго спите, мы еле тянем. вообще. Еле выдержали, да. Не вставая из-за стола. Только чайник грели, бегали, да. Да, много корисаров в Сакраменто проживают. Вы знаете, достаточно, да. Я уже рассказывала как-то на эфирах, что в Лос-Анджелесе нашлась полная моя тезка Ольга Ким, и нас с ней в поликлинике перепутали. Она ходила в Лос-Анджелесе в поликлинику, я ходила в Сакраменто в поликлинику, и наши карточки вот так вот переплели, короче. В одну клинику разные филиалы, короче, сходили. Да, потом она мне звонила и говорила, ну, она давно в Америке живет, а мы тогда только приехали, год, наверное, как приехали, еще не прошел. Вот. И она звонила, говорит, вы не беспокойтесь, если вдруг вам что-то будут звонить. Я, говорит, сначала рапорт, да, или как его? Рапорт. Рапорт. Да. Короче, подала в полицию, а потом, говорит, отозвала, но если вдруг, говорит, уже там механизм запустился и вам будут звонить, вы не беспокойтесь, я, говорит, уже все отозвала, все нормально, это просто, говорит, я испугалась, что у меня данные моих документов, говорит, кто-то своровал и завел карточку медицинскую новую, да, а как оказалось, нас просто перепутали, поэтому, говорит, вот, что есть, то есть. Это Зита и Гита, короче, почти. Только здесь Оля и Оля получилось. Так, здесь опять написали, хорошо, большое спасибо, напишу вам обязательно. И Феррат написал, блин, я не прикалываюсь, просто с первого взгляда Рита прочиталась. Ну, в принципе, да, я помню, раньше такие были эти шапки вязаные, тоже было здесь вышито это Рита, и все спрашивали, о, у тебя шапка Рита, прикольно. Ну, поэтому это такой старый, да, прикол. А тебе еще ответили на твой вопрос. Нет, для себя готовим. Я тоже хочу рецепт морковки. Напишите, ответит Оля, да. Хорошо. Я по профессии парикмахер написал предыдущий Классно. зритель, который спросил рецепт. Классно. Сталкивались ли вы со сложностями медицины? Ну, в принципе, нет. Если не придираться и как бы... Нет. Очень многие жалуются, что сразу не запишешься на аппоинтмент, надо там месяц, 1,5 месяца, 2 месяца ждать. Ну, нам нормально, мы ждем. Главное, что вовремя выписывают всякие там дженерики эти. Вот мы их получаем, и это самое главное.
Нет, как-то я один раз долго сидел в emergency, ждал, пока не примут меня. Что я ждал? Давление, что ли, скукануло, что я сидел? Ну да, а на самом деле это ты был там где-то в том В районе. другом районе. А в нашем районе прям... Все прям как часы работают, они вообще красавцы. У нас Олег что-то то ли руку, то ли ногу что-то стукнул. Да. Мы поехали здесь прям на нашем районе. Раз, хоп-хоп, чу. Из одного окна в другое перевели туда-сюда, хоп-хоп-хоп, и домой. Поэтому поехали. можно сказать, что нет, со сложностями медицины, Ну слава да. богу, не сталкивались. Здравствуйте, вас зовут Рита? Нет, у меня Майка Пума, а зовут меня Оля. Вот, Это- вкусные рецепты Ольги Кимш, Это канал. Пума Оля. Пума Оля. А тут Оля написала «Доброе утро». Доброе утро. вам утро. У нас вечер, правда. Баня Калифорния. по-русски с купелью. Ну, Ну, она так, там есть уже... электрическая Там же баня какой-то обычная. парк какой-то там есть, да, у них? Ну, они, да, на камне поливают водичку с какими-нибудь... Там баня очень маслами. небольшая. Там такая для малогабаритных квартир такая, вот, знаете, такая небольшая баня у них. Больше 2 не собираться. Вот именно уже 3-й человек там лишний. Там уже... А мы, когда баню арендовали на 8 марта, с девчонками собирались, нас было 12 человек, 12 девочек, и я приглашала наших соседей, они такие приезжают и в саму баню заглядывают, такие: ого, говорят, мы думали, будем по очереди здесь, ну, меняться, заходить, а там все 12 могли поместиться, огромная сама вот эта вот банная. Сколько он за Парилка. электроэнергию платит, чтобы Ну, нагреть. слушай, это? он такие деньги собирает, я думаю, Все нормально. все нормально у Всё, него, слава там, не богу. переживай за его деньги. Я спокоен, спасибо большое. Вот. А у наших подписчиков она такая, да, мобильная. Филиал, короче, да. такой. У них семья небольшая, они муж, женой и дочка ходят. Да, Втроем, в принципе, они там смогут вгнездиться. Вполне. да. Так, о, регрессолог, это очень круто. Освобождение от негативных установок, повышает самооценку, уверенность в себе и общему ощущению счастья и удовлетворенности жизнью. Расскажите подробнее, пожалуйста. Анатолий Бабаким спрашивает. Что вам рассказать? Вы и так все знаете. Вот все написали уже нам. Да, на самом деле регрессолог работает с подсознательной частью мозга. Мы не тянем клиентов годами, как психологи. Я сама пришла в регрессологию после психолога, которая мне сказала, что вам надо быть в терапии годами. Но как мне можно находиться в терапии годами, если здесь и сейчас мне было так ужасно? Мне просто весь мир казался не мил, и нужна была помощь психологическая. И когда я познакомилась с регрессологией, я поняла, что реально там 1 сеанс заменяет 20 сеансов с психологом, если не больше, потому что вся работа ведется на подсознательном уровне. Это очень глубоко, это очень круто, так что обращайтесь, пишите в личку. Да. А еще здесь, знаешь, что спросила Ириша? А как она узнала ваш номер? Это та Оля Ким. Вероятно, ей сказали, Ей, страховой, да. наверное, компания. Да, да, когда она кипиш подняла, и все это вот на уровне поликлиники, я думаю, поликлиника ей передала, потому что мне поликлиника звонила, вы Ольга Ким, да, я Ольга Ким, какие-то вопросы задавала, по-английски еще базарила, а я-то вообще тогда не в зуб ногой английский язык. Она в зуб ногой, но хуже знала, чем сейчас. Вот, и что-то я, короче, 10% поняла, что она сказала, не поняла. В общем, ответила ей, что да, я Ольга Ким. И тут же мне потом эта Ольга Ким звонит. И уже по-русски со мной пообщалась нормально. И все нормально объяснила. Вот, я думаю, ей поликлиника дала мои контакты. Если есть хангукская чимчильбан, сходите, сравните. Не видели ни разу. Сиктан, наверное, вы, да? Нет, Сиктан. Я не помню, как будет ресторан по-хангукски. Благодарю. Обращайтесь. Вот. Тут много ресторанов, но говорю, больше здесь мексиканских ресторанов, мне кажется. Вообще вот этих сетевых. По-корейски. Все здесь знаменитые Тако Беллы, Адальбертоса у нас здесь очень много. Он, кстати, в других штатах, по-моему, нигде больше нету его. Он вообще, по-моему, в 2 городах, Сакраменто и Сан-Диего. Мне кажется, я хотела сказать по-корейски
Что-то я засомневалась, сейчас я проверю. Мне кажется, я хотела сказать по-корейски ресторан, а сказала, что туалет. Сейчас. Понятно. Короче, А, Щиктан, не, видишь, как Ну. глубинная там память-то это самое. Нормально сработало. главное, как ты там поняла, что ты там... А, Щиктан. там есть, да, перевод. Там такой алфавит, кстати, интересный в корейском языке. А, Щиктан это ресторан, а Хвадянсиль туалет. Да, такой интересный шрифт Оля мне показывала, стала объяснять как-то еще в Москве или в Подмосковье. Ой, темный лес вообще, я ничего не запомнил, ни одной буквы. Даже ни одной, не то что слова, ни одной буквы не запомнил. А слова какие-то пытался повторять, но стало, по-моему, еще хуже, чем было до того, как я это начал делать вообще. Да. Ну, клево было, конечно, выучить. Что-то доучили тут. Зачем? Дай мне с английским разобраться. Здесь очень много церквей этих, корейских церквей. Прям едешь такой, корейский шрифт, там надписи, бла-бла-бла. Ну, и по-английски тоже потом написано. И прям очень часто встречаются они. Прям уже, я не знаю, очень много мест видел, где такие церкви стоят. Да, сегодня я, кстати, брала пробный урок по английскому языку с педагогом. Нашла педагога на просторах интернета. Вот. Ты, кстати, заплатил? Нет, я не смог. Что-то Это отбивает меня бессовестно. платежная система отбивает и не дает платеж совершить. Представляете? Ну, у нее там платежная система какая-то, PaySend, я такой первый раз слышу, я говорю, давайте PayPal. Не, PayPal, говорит, нет. Антонина прислала тебе розочку. Спасибо большое, Антонина, спасибо, очень А приятно. Светик написала, вы классные. Спасибо, Светик, Спасибо, вы вы тоже тоже классные. все классные, все наши зрители. Так вот, что мне сказала педагог? Мы с ней полноценный урок провели, она там на грамматику меня туда-сюда гоняла, на conversation, короче, такой small talk. Вот, и Да. она сказала... Еще сердечко прислала. Антонина. Спасибо большое. Она сказала, если вы хотите обогатить ваш словарный запас, если вы хотите начать понимать native спикеров, все, что вам нужно, это, говорит, брать небольшие текстики и выучивать так, чтобы 80% вы понимали, а 20% слов было незнакомых. И выучивать все наизусть, вот как стихотворение. Вот тогда вы очень сильно обогатите и словарный запас, говорит, и слушать надо. Listening тоже, говорит, коротенькие эти истории, говорит, слушаете и стараетесь пересказывать. Других вариантов, ну, у меня запрос изначально был такой, что мне не нужна грамматика, мне ничего не нужно по-английскому, мне нужно обогатить словарный запас и начать заговорить, и начать понимать нейтивов этих американцев, вот. И она сказала, других вариантов вам помочь нет. Даже если вы возьмете преподавателя, то вам все равно придется выискивать время, садиться и вот это все учить. Просто преподаватель вам будет говорить, вот вам текст, учите, следующий урок спрошу. Ну, по идее, зачем мне преподаватель тогда нужен, если... Все это же самое я могу на просторах интернета находить сама и выучивать. Просто у меня нет времени садиться, и желания нету садиться, и вот это вот этим заниматься. Нет никакого вообще желания. И возможностей. И возможности. И когда я поняла, что, ну, реально, ну, зачем мне репетитор, если она не накормит меня золотыми таблетками, чтобы я, вау, начала прям вот заговорила. Но не будет такого. Все равно надо будет садиться и учить. Так я могу без преподавателя сесть и начать учить, когда задамся целью, поставлю себе такую цель. Вот. Короче, делать мне, говорит, с вами нечего. Когда она спросила уровень языка, я говорю, у меня что-то между intermediate и advanced. Она сегодня со мной пообщалась, у вас, говорит, точно, говорит, advanced, говорит, и преподавать мне вам нечего. Только, говорит, пинать и шпунять, чтобы вы учили текста, говорит, вы это сами можете Тебе делать. надо текста искать, обычно там пишут, какой уровень текст. Ты прям находишь своего уровня и читаешь. Так я даже знаю, вот я школу что закончила, они нам кучу сайтов скинули, где можно там и вот эти вот аудио маленькие истории посмотреть, прослушать. И там же есть транскрибация, можно и почитать их потом. В Ютубе таких полно тоже книг. Было бы время. Я тоже как-то, я на свой уровень пытался там, на минусовой, как это, читаю со словарем, с людьми,
стесняюсь, типа того, да. Ну, А, Чимчильбан. Я думала, это Чимчи, там Щиктан, я думала ресторан. Чимчильбан, Алекс написал, это корейская общественная баня, которая представляет собой гораздо больше, чем просто место для мытья. Это круглосуточное заведение для отдыха и релаксации. кто-то Прикольно. спрашивал, да, у нас уже Да, нам про это. говорили, но я не знала, что это называется Чимчильбан. Ну да. Я даже не слышу, чтобы что-то подобное здесь есть. Чимчильбан, да. Не словарный запас, а начните говорить, запоминая паттерны, чтобы стать, не стесняться говорить. Она и так говорит, она все, что говорит, хочу сказать, я, говорит, кому хочешь, могу сказать. Даже А тебе. вот, что мне ответят, говорит, я, говорит, не всегда понимаю. Потому что я более такие simple фразы, да, подбираю, заменяю. Всегда можно синоним найти к тому или иному сложному какому-то слову, да. Вот. А кто мне отвечает, они же не фильтруют вообще, не разбираются, что, а дай-ка я слово complicated заменю словом hard. У них же такого нету, они вот tricky, complicated. Я вообще такие слова узнала только вот когда в школе этой начала учиться. Ты сейчас с кем разговаривал? Таких слов тоже не знаю. Не знаю, да? Здесь написали, какая красивая девочка, написали. Самая Спасибо красивая большое. на свете, я тебя люблю, написали. Господи, помоги, пожалуйста, чтобы эта девушка полюбила меня. Ой, извините, наверное, поженились вы вместе. Совершенно верно. Очень красиво. Это мне муж маску такую в ТикТоке надел, поэтому вы там это самое. Да, Так, мне нет, больше не нет, пишут. Да, ну, в любом случае, мне эта маска нравится. Да. Это он для себя на меня маску надел. Ирина Ли написала, написали, желаю вам счастья и хорошего настроения. Спасибо Спасибо большое. Да. Взаимно. Здравствуйте, Ирина Ли. Здравствуйте, очень рада, что вы вернулись. Здравствуйте, Спасибо спасибо большое. Мы очень рады, что вы нас нашли. Да. Вот. Потому что и на Ютубе пишут, и вот на ТикТоке народ нас находит, тоже пишет. Спасибо, что вы нас, так сказать, помните. Аскали спрашивает, как прошел ваш день? Классно прошел, продуктивно. Еле успела пообедать. Да, вот чуть день не закончился, пока мы собирались. Что-то мы как-то, да. Что еще мы успели поделать? Ну, я чуть-чуть успел поработать, слава так Богу. Взялся вроде бы там. Кстати, я сегодня по нашему с тобой вопросу, то, что мы обсуждали, посмотрел и ни хрена не нашел. Все не здесь, все находится там. Они просто так оформились. Понятно. Вот. Так что день прошел скомканно. У нас утром был онлайн, сейчас онлайн. Оля успела к косметологу сгонять. Олег успел поработать. Сессию провести и да. английским позаниматься. И английским. С вот этим педагогом, с кем пробный урок. Точно, да. Надо сейчас закончим, еще раз попробовать отправить денежку, а то туда неудобно. Конечно, неудобно, ты что? Ну, ей будет приятно, утром встанет, раз, денежки пришли. А так сейчас вечером так. И вечером не отдают еще. Да? А ничего, что она в Черногории? Ничего страшного. Все нормально. Какие страховки у вас на авто в Сакраменто? Дорогие. По деньгам вы имеете в виду? Сколько стоит, имею в виду, да? У нас здесь вопрос даже не дорогие они или какие. У нас очень мало компаний, кто страхует в Калифорнии. В свое время они хотели поднять ценник, страховые компании, кто машину страхует. И им не дали это сделать. И они, многие посчитали, что они тут ничего не заработают. И перестали, очень много компаний перестали оказывать услуги. Прям это отдельная история, чтобы найти страховую компанию, кто тебя, так сказать, посчитает. Ну, вот эти большие, с AAA и Гейка, они, которые в телевизоре рекламируются. У одних и тех же обслуживаемся, поэтому у нас не было пока таких проблем, слава богу. Они как бы пролонгируют ежегодно. Ты по цене скажи, человек по цене спросил. Мы платим за полгода. За 2 машины 3 водителя. Один водитель только 19 лет ему. У него только 1-й год опыта сейчас идет. И мы платим, сколько мы? 1500, 1600, наверное, отдаем за... Вот, не за... около 2? По-моему, нет. Мне кажется, 1900 около. Надо туда смотреть. Потому что как он появился, нам 1000 добавили.
А, может быть, да. Тогда, значит, нет, там получилось... Да, может быть, да, кстати, подняли. Потому что нам пришел счет, и потом еще добавили. Тогда, да, на 1002 есть, должно быть, наверное. Потому что, да, он как малоопытный водитель, ну, только у него лет мало, и стаж вождения меньше года. И поэтому они сразу считают по максимуму. Ну, как-то вот так выкручиваемся как можем. И мы просто в компанию, ну, как страховой агент обратились. Он посмотрел в одном месте, во втором, в третьем, посмотрел в четвертом варианты, говорит, ну, вот это самое дешевое, самое выгодное для вас. Я говорю, ну, давайте, и мы, короче. У нас еще, как назло, район считается очень активное движение, и просто из-за того, что мы из района в район переехали, и нам сразу ценник за это пэнк подняли. Но более-менее сносно получилось, учитывая то, что и вот сын добавился, и район поменялся, пойдет. Эльвира Абдуллаева пишет: здравствуйте, может, я пропустила, почему вы вновь вернулись на YouTube? Соскучились? Соскучились, столько пишут, спрашивают, да, где вы, что вы, когда вернетесь. Да. А Светик написала, я иду с палочками на работу. Светик научилась пользоваться палочками. Класс, я очень рада. Да. Вы молодец, очень талантливая ученица. Да, молодец. Научилась, буквально за один день научился человек пользоваться палочками. Конечно, когда ставишь перед собой цель. Я долго и тыкался, идёшь. я когда как, короче, как получится. А вы молодец, да. А еще хотите потом развить свои способности, суперспособности, еще купите металлические палочки. Они скользкие, тяжелые, ими труднее пользоваться. Да. Но это уже следующий уровень. А Олин брат только металлическим пользуется, деревянные не признает. При том, что он палочками так орудует. Ну, у меня все равно, я довольно хорошо пользуюсь палочками, но у меня бывает, что я что-нибудь могу уронить. Если вот пытаюсь много салата зацепить, то часть салата могу прям вот в пирожки вот так вот пока несу уронить. То он, сколько бы он ни зацепил, ни одной рисинки не уронит. И он говорит, что вилкой неудобно, с вилки вот рис, как ни зачерпни, упадет все равно рис, если вилкой кушать рис. А палочками я, говорит, ни одной рисинки не уроню. Мастер. Я тоже скучала по вам. Спасибо большое, Ирина. Спасибо. Очень приятно. Так что как кунг-фу панда, там тоже он палочками эти дамплинги кушал. Угу. Он там все кушал палочками, собственно говоря. А этот, помнишь этот? Это кунг-фу панда был? Нет, Пьяный мастер. Фильм «Пьяный мастер». И они сидят, значит, ужинают или обедают, муха летает. Вот. И этот пьяный мастер берет и палочками хопа, и муху ловит. Вот. А там ученик его совсем другим методом поубивал сразу несколько мух и показал ему мастер-класс. Это было смешно. Тут сейчас все зададут вопрос, что он потом сделал с этой мухой сейчас. Что там дальше было, рассказывать. Я помню, что был такой фильм «Пьяный мастер», а чем там дело закончилось, я не помню. Честно говоря. Кстати, это, наверное, период был, когда только вот Джеки Чан, Брюс Ли, вот эти все там были, так сказать. Еще этот, как его, который, как его зовут-то, не Крутой Уокер-то, блин. Который с Брюсом Ли дрался. Я забыл. Который потом в рекламе снимался, на самолетах он летел. Два таких Боинга летят, он ноги на крылья поставил, и самолеты так медленно в воздухе разошлись, и он на шпагате там был. Ну, помните, такая была это пародия на рекламу с Ван Дамом, который на крышах этих грузовиков также снимался. На Пьобу Ойлер, это этот, походу, турецкий пошел, турецкий, да? Ой. Транслейтер что-нибудь переводит тебе? Да, что делает этот опер? Интересно. Ойлер. Ойлер. Чак Норрис вот написали, точно, так его и звали, Чак Норрис его звали. Да-да-да. Кстати, столько было этих там махачей, а сейчас что-то вообще этот жанр полностью, по-моему, пропал. Уже никаких новых Ван Дамов нету,
Ни Марков Дакаскасов нету, ни Дольфов Лунградов. Вообще никого. Терминатор так что-то там бывает, мелькнет. Но мне понравился, как он коктейль готовит. Ты не видел, как он коктейль готовит? Он говорит, сейчас, говорит, сделаю протеиновый коктейль. Берет вот этот протеин, ну, чтобы качаться, он говорит, чтобы, говорит, там, бахнул этого протеина, покрошил туда бананчик в миксер вот этот, чтобы перемешать потом. Потом, говорит, чтобы, говорит, быстрее протеин впитался, берет бутылку шнапса австрийского, ну, водки австрийского, и туда прям так нормальненько бузит в напиток. Правда, конечно, большая часть вот этот, как его называется, разведенный, вот эта штука для мышц. И все это взбивает, и потом пьет, говорит, вот, говорит, чтобы, говорит, мышцы быстрее росли, надо вот это применять. Рита Ким нам написала, я рада вас видеть. Спасибо большое, Рита. Есть одна на YouTube, одна Ким, она замужем за корейцем, простите, но ее слушать невозможно. Может быть. Может быть. Ой, вообще Ким, это много фамилий Ким. Очень распространенная Да. фамилия. Ты, как, наверное, даже с русским Ивановым не сравнишь, потому что сейчас Ивановых очень мало стало почему-то. Ну да. Опять же, знаете, в некоторых регионах больше не Ивановых, больше каких-то локальных там есть фамилий. Чивилевы, Сухаревы, очень много. В Тамбовской области я жил, там очень много вот именно Сухаревых, Чивилевых. И прям там начинаешь кто-нибудь говорить, обязательно уточняет, кто этот Сухарев, кто этот Чивилев, там Чивилевы. Если бы мы Мишу, если бы мы кого-нибудь назвали бы Никифор в честь прадеда, Прадеда, да. а он бы назвал бы тоже Ага. Никифор, то наши внуки были бы Никифоров, Никифор, Никифорович. Да, внучок был бы один. Не все же внуки сразу. Да. Или они все были под одним именем просто. Да. Сайблинг или как там, Сиблинг они У называют. моей одноклассницы папа Сергеев Сергей Сергеевич. Ну, да-да-да. У нас, у меня одноклассник, он был Саша. У него, короче, дедушка, папа, там прапрадед, все Петры Петровичи. И решили они прервать эту традицию, и родился сын, назвали Саша его. Но потом они ждали дочку, но родился еще один сын, и тот стал все равно Петром Петровичем. Кстати, у него тоже ребенок родился, у Пети. Интересно, как он назвал своего ребенка, надо поинтересоваться. Так, у меня вопросы закончились в ютубчике. А у меня спрашивают, какая у вас разница в возрасте? Том спросил. 12 Спросила. лет. 12 лет. И в каком городе вы? Сакраменто. Сакраменто, Калифорния. А вы? А вы в каком городе? Там народ приходит, заходит, выходит. ТикТоки, наверное, по-другому сделано, хотя, может, как-то похожие вот эти онлайн-эфиры. Там, потому что очень часто народ приходит, уходит, приходит, уходит, приходит, уходит. О, Том написала, наверное, я в Бруклине. О, классно. Потому что здесь девушка нарисована, хоть и Том. Классно. У меня один знакомый есть казах, который живет тоже в Бруклине. Роман, Хабаровск, Роман, привет. Да, привет. Там сейчас очень много времени. Хабаровск, это уже дальше Якутска даже. Там тоже вечер, наверное, уже сейчас в Хабаровске. Какой ваш бэкграунд и специальность до приезда в США? Я закончила Ташкентский государственный авиационный институт, но не работала ни разу, ни одного дня по специальности. Поэтому бэкграунд фудблогер. Ну, еще она работала в Билайне много лет. Там мы и познакомились, собственно говоря. Я тоже работал в Билайне. И где я только не работал. В разных компаниях. И не только в Москве. Но очень много было телекоммуникационных компаний. В Хабаровске 1444. 1444. А в Якутске почему-то больше нам писали, да? Не помню, что-то. 13 с чем-то писали. 13 да. писали? А, тогда Якутск, да. Ну, логично, левее даже. Айша, здравствуйте. Раушан, огромный привет из Казахстана. Казахстан, Казахстан, привет. привет, да. Классно вам, у вас там козы продается. Люблю китайскую и корейскую кухню, написал Том, который в Бруклине. Классно. И тоже люблю готовить.
Вы молодец. Классно. А здесь Татьяна написала, пирожки выглядят аппетитно. Можете Спасибо. поделиться своим рецептом, пожалуйста. Да. Заходите в YouTube, пишите пирожки Ольга Ким. И там первый рецепт выходит именно вот эти пирожки, что жареные в масле. Единственное, тут чуть другая начинка, но вы стой попробуйте, а потом придете, и мы, глядишь, этот рецепт вам расскажем, да? Или снимем. И можем снять. Я же лук купила, а чимчи не делаю, надо чимчи сделать. Вот, все, видишь, как все. Хорошая мысля приходит опосля. Айша пишет, мы так соскучились по вашим видео, спасибо большое, Спасибо. мы рады. Здесь написали тоже спасибо большое за пирожки тоже. Особенно Аджика ваша бомба. Класс. Не зря ее сколько, 8 миллионов раз посмотрели. 8 миллионов уже? Ну там есть уже 8, да. Ничего себе. 7 с чем-то было, 7 900 было. Не знаю, Ничего сколько. себе. Я последний раз видела эту Аджику в глаза, когда там 6 миллионов было. Мне кажется, там было 7 с чем-то. Я вот сейчас уже... Могу наврать, кстати, ты проверь меня. Проверяю. Чем занимаетесь вообще, спрашивает Том. Так. Оля у нас Пума. 7,3 миллиона. Что ты преувеличиваешь? Да. Все. Оля, чем занимаешься, рассказывай. Я регрессолог, гипнолог. Обращайтесь, если нужна помощь. Да. Вот. Очень много чего она умеет. Есть свободное время иногда у нее, так что можно будет Ну, очень иногда. Поэтому очень иногда. успевайте его занять. типа того. Мне Алексей предлагает маечку заказать. Ольга, регрессолог, Ольга чтобы регрессолог. еще больше вопросов задавали. Кто это, что это, да. Просто иногда бывают такие люди, специально одевают, и здесь написано этот надпись. А вы до сих пор в Турции? Мы же в Америке, мы же в Калифорнии. Да. Видите, в Турции сейчас Московское время. московское время, 8 утра почти. А у нас, видите, уже как темно. У нас там почти вот 10 вечера. Ночь видна вот за мной, это балконная дверь. Она стеклянная, просто это, закрытая. Да. Тут спросили, кимчи как готовите? Пишите в ютубчике кимчи Ольга Ким или чимчи Ольга Ким. Чимчи легче готовится. Это чимчи, да. Это чимчи, да. Кимчи, там очень много ингредиентов нужно, но так как мы привыкли чимчи есть, мы делаем чимчи. Кимчи я делала чисто для, технологию приготовления знаю, рецепт знаю, поэтому чисто для канала, для рецепта я Несколько сделала. раз он это делала. Мы еще потом с какого-то мастер-класса привозили еще. Было. Потом кто-то еще нам, Игорь, кажется, просил сделать. Или ты Я с мастер-класса отдала. с мастер-класса отдавала. Так что мне очень понравилось кимчи. Просто, да, там кимчи раз-два, у нее все есть почти всегда в холодильнике. Капусту купила и приготовила. А чтобы кимчи приготовить, там надо еще бубен надо с собой пойти, фрукты купить, там чего еще, всяких морепродуктов надо туда добавить, рыбный соус, поэтому сложнее все это дело. Оля, в Ташкенте в каком районе проживали? На Юнусабаде. Так, здесь Пандора Бокс пишет: здравствуйте, здравствуйте. Здравствуйте. Еще Юлия пишет: здравствуйте, что за пирожки? Здравствуйте, пирожки с яйцами и луком. Да, и Нэнси вперед у тебя успел ответить, с луком и яйцом. А рецепт, да, на ютубе пирожки Ольга Ким, и они первые выходят. Тесто такое же, вот, но там другая начинка. Возможно, что и эта начинка появится. Вот руки дойдут, ноги дойдут до камеры, да? И тогда... Я, пожалуй, знаете, я вам обещала обзор продуктов, что можно в Америке купить на $182, какие продукты. И я, пожалуй, это видео выложу здесь, на основном канале, на кулинарном. Вот. Хочу. Статистика мне нужна. Статистика, По хорошо. прямым эфирам одна статистика, а если по видео будет другая статистика, может, я еще вдохновлюсь и мотивируюсь и буду снимать. Как пойду снимать рецепты, Как не понесет. остановишь. Полетят клочки по закоулочкам. У вас уже вечер, а у нас 8 утра, наверное, да? Ну да, у нас сейчас 9:50 вечера. Да, почти Вот за мной 10. виден этот вот улица. Ой, почти 10 вечера. улица. Так, что здесь еще? Юля написала: кимчи убивают бактерии. Вот. Говорят, что да.
вообще эти корейцы, помнишь, мы когда были, женщина из Кореи пришла, она сказала, что кимчи как народное достояние где-то там зарегистрировано, и что она там все убивает. Там полезное для пищеварения, прям страсть. Все как пробиотик, антибиотик, и в общем весь биотик прям помогает. Очень хвалила, рекомендовала, очень вкусно. Как-то даже в телевизоре мне моя мама не так давно рассказывала, что кимчи тоже бактерии там убивает. Так что это показывали в какой-то телевизионной передаче. У Миши друзья американцы или свои из России? Здесь очень много русских детишек, но друзья у Миши только американцы. Сегодня с каким-то русскоязычным кем-то гулял. Да? Не знаю. Может. Может, по-русски разговаривал, договаривался. А. Пойти гулять. Ну, значит, видите, уже и русские У нас появились. соседей здесь очень много русскоязычных. Вот прям последний год-полтора. Мы заезжали, было немного детей русскоязычных, а сейчас прям очень много. Именно детей. Потому что взрослых не видно, они работают, потом домой пришли, дом сидят. Вот. Типа нас сейчас. А дети целыми днями. Ольга, вы так похудели, я прям в шоке. Вы, наверное, занимаетесь спортом. Нет, я просто проработалась с регрессологом, гипнологом. Вот. И у меня даже не было необходимости садиться на диеты, уменьшать там эти порции, убирать углеводы. Вообще я такой ерундой не заморачивалась. Просто стала есть ровно столько, сколько нужно организму, а не столько, сколько... Раньше я ела столько, чтобы еды вот до сюда вот наполнялась. Сейчас я ем столько, сколько нужно для насыщения организма. Вот. Такая У молодец. хангуков что не блюдо, все полезно для здоровья. Да, все полезно, что в рот полезло. Еще и острая у них. А острота, она тоже микробы убивает. В принципе, если поострее делать, в принципе, любое блюдо будет микробы убивать. Так, все, у меня закончились. Так, у тебя еще время закончилось, 9:52. Ты помнишь, что я сейчас... Давай, движуха? все? Тогда заканчиваем? У тебя Давай сейчас закончились? почитаю. Нет, здесь написано, тимьян убивает микробы и гвоздика Мгм. убивают микробы. Но вообще острая, во многих, чем жарче страна, тем больше у них остроты в блюдах. Мексиканские блюда, например. Юлия спрашивает, вам нравится Калифорния? Очень нравится. Классная, очень даже. Бывает, конечно, жарковато, вот летом, да, в самую такую Мгм. пару, но все остальное время нас устраивает. Нэнси написала, хорошего вам вечера, берегите друг друга. Спасибо вам большое. вам тоже. Привет, кушаю чеснок, горчицу. Вот. Это тоже вариант. Но только главное, кушайте, когда с работы вернулись уже. Если сразу покушать и потом на работу идти, будет как-то это... Смотря как работать. Я, например, онлайн работаю, и я могу Ну, вообще упаковками этот чеснок есть. Это да. А Юлия написала, я тоже в Америке похудела на 15 килограмм. Классно. Молодец. Да, вы молодец. Да. Здесь лайкосики ставят. Спасибо большое. Ну что ж, друзья, Спасибо, будем да, завершать наш эфир. Побегу я еще на одну встречу. Оля, да, сейчас встреча. Да. Спасибо, что были сегодня с Спасибо. нами. Приятно было с вами пообщаться, вкусно покушать. Приходите к нам еще. Завтра еще будут эфиры. Да. Да. Всем, у кого сейчас утро, день, хорошего дня. Всем, у кого ночь, вечер, спокойной ночи. Нам написали спокойной ночи. Спокойной ночи. Спасибо за ответы, спокойной ночи и удачи. Спасибо большое. Спасибо Спокойной ночи. большое.